Эта история произошла с молодой мамой по имени Оксана. У нее был муж и маленькая дочка, они были счастливы, но счастье продлилось недолго, вскоре муж погиб в автомобильной аварии. Оксана была полна грусти после потери. Ее сердце разбивалось от боли, и она не знала, как справиться с этой болью. Но она понимала, что у нее есть дочка, которая нуждается в ее заботе и любви. Через год после трагедии Оксана встретила другого мужчину по имени Олег. Он был заботливым и внимательным к ней и маленькой дочке. Сначала все было хорошо, и Оксана начала верить, что они смогут восстановить семейное счастье. Однако со временем Олег начал меняться. Он стал все больше и больше пить, проводя дни и ночи в компании алкоголя. Оксана пыталась помочь ему, но все ее усилия оказывались тщетными. Он отвергал ее заботу и любовь, предпочитая уходить в свой мир пьянства. Однажды, после очередной пьянки, Олег решительно схватил дочку за руку и отнес ее в лес. Оксана кричала и плакала, моля его остановиться, но он был слишком пьяным, чтобы услышать ее. Оставленная в лесу, маленькая девочка испуганно плакала, не зная, что делать. Но тут, среди деревьев, появился огромный медведь. Он подошел к девочке и стал нежно обнимать ее. Маленькая девочка почувствовала преданность и защиту в объятиях медведя. Медведь нес девочку к ближайшему леснику, который заметил их на расстоянии. Лесник был потрясен и обеспокоен видом маленькой девочки, одинокой и заплаканной. Он сразу вызвал спасателей, и они прибыли на место происшествия. Оксана была в отчаянии, боясь за жизнь своей дочки. Когда она услышала о том, что девочку нашел медведь и привел к леснику, ее сердце сжалось от смешанных чувств благодарности и удивления. Олег был немедленно задержан полицией, и Оксана в конце концов решила развестись с ним. Она поняла, что он не может быть правильным отцом для ее дочери, и ей нужно защитить своего ребенка от такого жестокого и опасного человека. Оксана и ее дочка начали новую жизнь, пытаясь забыть о прошлом и строить будущее, где счастье и безопасность станут их верными спутниками. Они получили поддержку от родственников и друзей, и Оксана решила, что она должна быть сильной для своего ребенка. Со временем Оксана нашла работу и начала заниматься своим любимым делом – писательством. Ее рассказы о тяжелых испытаниях и о важности найти силы в себе, чтобы преодолеть трудности, стали вдохновением для многих людей. Оксана поняла, что она сильная женщина, способная преодолеть любые препятствия. Ее дочка выросла в сильную и независимую девушку, благодаря заботе и любви своей матери. Их история стала примером того, как преодолевать трудности, сохраняя надежду и веру в светлое будущее. Оксана и ее дочка поняли, что никогда нельзя сдаваться, потому что даже в самые темные моменты жизни всегда существует надежда и возможность на новое счастье. Вот такая удивительная история. А что вы думаете по поводу данной истории? Делитесь своим мнением в комментариях.